А вы знали, что в Индии принято устанавливать замки на холодильник? Вот так вот закрыл холодильник на замочек, и его уже никто не может открыть. Приспичило тебе ночью встать покушать, и холодильник ты не открыла, все, диета тебе обеспечена. Как в анекдоте, если хочешь похудеть, повесь замок на холодильник. Так вот, для Индии это совсем не анекдот. Для чего индийцам замки на холодильник, я сначала не могла понять, но потом поняла, что к чему. Вот, я вам расскажу, для чего индийцы устанавливают замки на холодильник, видео, которое я опубликую завтра.